Как вы думаете, что будет, если кто-то во время матча сымитирует свисток судьи? Сейчас расскажу. Звучит необычно, но такие случаи были, и даже в Лиге Чемпионов. В 2010-м вратарь Барселоны Хосе Пинто спутил соперника своим свистом. Нападающий Копенгагена подумал, что это был судья, и остановился, удивив, пожалуй, всех на стадионе. Главный арбитр этот момент упустил, хотя должен был показать испанцу желтую и назначить свободный. После игры Пинто клялся, что свистел своим защитником, а соперник сам виноват, что остановился. Но дисциплинарный комитет УЕФА вратарю не поверил и не простил, отстранив его от футбола на 2 матча. Болельщики тоже порой становились арбитрами. С такой помощью, например, в 2012-м Роберто Перейра из Удинезе забил ворота Лацио. Неизвестный трижды свистнул с трибун. Защитник бросил играть, а соперник за это наказал. Но тут грубая ошибка судьи. В правилах написано, что если кто-то из болельщиков так делает, то матч следует остановить и возобновить спорным мячом.